В докладу приглашается Михайленко Александр Витальевич. Киевская городская клиническая бюро судебной медицинской экспертизы, город Киев, Украина. Подготовится Веселкиной Олесе Валерьевна. Я не буду останавливаться на ретроспективном э, таком анализе трудов, связанных с формированием, изучением формирования морфологии Интересно. повреждений Интересно. плоских костей при огнестрельных ранениях. Э, обобщая этот материал, можно сказать одно, э, что морфологические признаки огнестрельных повреждений плоских костей в отечественной литературе, они сведены к двум понятиям. Это усеченный конус и песочные часы. А принципы формирования э, конусного дефекта в плоских костях объясняются э, практически схематически. В связи с чем, нуждается в уточнении э, механизмов формирования и объяснении причин, почему они имеют именно такой внешний вид. В связи с этим, целью нашего исследования

Задачами исследования изучение на экспертном материале морфологических особенностей огнестрельных переломов, причиненных выстрелами из пистолета Махарова, изучение закономерности формирования повреждений костной ткани э, при воздействии тупого индентора. И рассмотреть процессы трещинообразования при формировании огнестрельного перелома э, в плоских костях с использованием модели Хилла Материалами исследования в работе было изучено 50 экспертных и 50 экспериментальных повреждений пустых костей, причиненных выстрелами из пистолета Макарова, стандартной пулей патрона 9х18. Методы исследования. В работе применялись визуальные, аналитические и сравнительные методы исследования. Для оценки механики это не она. Для оценки механики разрушения плоских костей нами были использованы данные теоретической механики. Результатами исследования получены значит, экспертная практика и наши оригинальные наблюдения показывают, что морфология огнестрельных повреждений плоских костей черепа, образующихся при выстреле стандартной оболочечной пули и поклона 9 на 18, при выстреле из пистолета макарова повреждение имеет характерный вид но который отличается от внешнего вида повреждения описанных в литературе этот дефект на поперечном сечении имеет вид параболического двух парабол то есть параболическую форму используя данные Крюкова Такую форму дырчатого огнестрельного перелома можно объяснить особенностями образования концентрических линий, которые образуются вокруг центра повреждения. По мере погружения огнестрельного снаряда эти линии они будут удаляться от центра. Но Такое объяснение носит относительный характер и не раскрывает причины отклонения циркулярных личностей. Приблизиться к пониманию особенностей формирования огнестрельного дырчатого перелома позволяет детальное изучение причин разрушения сплошного материала при внедрении тупого индентора. на э, примере задачи Генца. К сожалению, не получилось. Вот. Я могу сказать так, что при контакте тупого индентора с утругим полупространством э, в качестве тупого индентора мы рассматриваем огнестрельный снаряд, то есть пулю. Э, вокруг пятна контакта формируется напряженная сжимая все главные напряжения, они сжимающие. То есть материал вокруг пятна контакта, он сжимается по трех, со всех трех сторон. То есть идет трехосное сжатие. Таким образом формируется зона гидростатического сжатия в толще материала. Как известно, материал при который находится в состоянии гидростатического сжатия, он не разрушается. Рассмотренная задача Герца объясняет наличие кальцивидных трещин на поверхности материала при удавлении тупого интента. Описанная задача объясняет причину увеличения диаметра раневого канала в направлении движения отнестрельного снаряда. При контакте пули с Постной тканью формируется давление на наружной постной пластинке. В толщей кости, непосредственно перед пулей, формируется участок, который вследствие гидростатического сжатия воздействует на ткань, расположенную перед этой зоной и вокруг нее, где и происходит разрушение этого материала. В данном случае у нас это костная ткань. К сожалению, тоже нельзя показать, как располагаются трещины. При продвижении зоны гидростатического сжатия, ее, то есть сначала формирование, потом при ее продвижении, образуются трещины. Вот. Это концентрическая трещина, которая располагается вокруг, под поверхностью повреждения. Вот. Также формируется... Конические трещины. Конические трещины и перед зоной гидростатического сжатия распространяется медиальная трещина. Вот. Рассмотренная модель она дает объяснение механизма образования повреждения материала мишени. При низкой скорости огнестрельного снаряда, это до 150 метров в секунду, разрушение происходит по квазистатическому механизму и полностью раз, соответствует рассмотренному механизму. В результате такого вида разрушения образуется э, своеобразный грибовидный осколок, то есть когда э, огнестрельный снаряд выбивает практически целый фрагмент кости, расположенный в центре повреждения. Вот, и он имеет вид, его стенки имеют вид по-разному. Вот. При высокой скорости огнестрельного снаряда, это свыше 250 метров, в зоне гидростатического сжатия э, э, формируется Динамические колебания, то есть волновые колебания, которые распространяются от ядра в направлении движения огнестрельного снаряда. Как следствие, при прохождении преграды, преграды плоской кости, снаряд со скоростью свыше 250 метров в секунду образует костные осколки, вместе с тем параболические трещины образуют стенки данного дефекта что также соответствует э, рассмотренной задаче инвенции. Обосновать данный вывод можно тем, что динамическое нагружение формируется при действии индентора со скоростью больше, чем скорость звука в нагружаемом материале. Скорость звука в компактном веществе, костной ткани, соответствует порядка 1500-2000 метров в секунду, а в спонтивозе порядка 1400 метров в секунду. То есть действие снаряда со скоростью 250 метров в секунду можно рассматривать как квазистатическое нагружение, но с элементами динамических. Таким образом, рассмотренные задачи теоретической механики позволяют объяснить механизм формирования дырчатого перелома костей под воздействием полусферического огнестрельного снаряда. В основе формирования лежит сложная напряженная деформация материала, повреждаемого, что приведет к развитию для статического сжатия в материале под воздействием сферической или полусферической сферического или полусферического инверса. Предложенный механизм он позволяет объяснить механизмы образования повреждений под воздействием и сферических огнестрельных снарядов. Ну, в нашем случае это дробь, коптеч и пули и вот Данная работа была выполнена коллективом авторов во главе с профессором Ионом Сергеем Валерьевичем Дубровиным, и Дубровиным Иваном Александровичем. Спасибо за внимание. Прошу вопросы, Владимир Александрович. Можно я задам один вопрос? Да. Уважаемый Александр Витальевич, у меня такой вопрос, как говорит наш президент Российской Федерации, нужно отделять муха от котлет. Наверное, не будет для вас секретом, что механизмом переломов костей, но ну, признанной школой является алтайская, какой я себя отношу. И многие переломы причинены тупыми предметами, а последующие годы, последние годы, в том числе и огнестрельными снарядами, правда, там использовался калибр 7,62, тупоконечная пуля, изложены были в работах Шадымова. И где детальнейшим образом был описан механизм. Но механизм отрабатывался. Я вот из вашего выступления не понял, где ваши результаты, что вы сделали, проводили ли вы эксперименты с этим э, э, видом оружия, да, с этими пулями, получали ли вы переломы, в зависимости от расстояния, есть, еще ушло и описывали эти переломы, э, коррелировались ли морфологические признаки, выявленные вами с дистанцией выслан, с формой пули. Да? Но я так понял, что это была э, э, сферическая пуля э, Макаровский пистолет. Да. Да? Да. Вот, то есть одна да. пуля. Значит, вы использовали, видимо, этот пистолет, но чтобы обо всем об этом говорить, это закон Герца, все это теория вопроса из физики разрушения твердого тела. Вам нужно хорошо, что вы да знаете, эту теорию, но вы же не можете брать там теоретические основы, механики разрушения из физики твердого тела, человека, и э, просто экстраполировать на, на морфологии перелома. Этого недостаточно. Нам надо, наоборот, как можно это знать, но э, использовать у себя другую терминологию, более близкую, на медицинскую, чтобы всем было все понятно. Поэтому вопрос такой. Все-таки механизм, который вы хотите изложить, или в будущем изложить, четко ясно, он э, построен вы описываете его с учетом проведенных собственных экспериментов или с учетом данных литературы из физики разрушения твоего тела? Спасибо. Так, ответы по очереди. В первую очередь эксперим... эксперименты не проводились. Экспериментальная и база и база нативных, препаратов. Это она освещена очень широко в работах Александра Ивана Александровича Дубровина. Ну, для вас. Мало вот. что, нашим коллективом рассматривался и объяснялся механизм формирования данных переломов. В его работе внешний вид и морфология образующихся костных осколков, которые от грибовидного до сегментного, вот, их количество тоже разное. И они, то есть это все сводилось к вычислению скорости контакта. То есть в зависимости от контактной скорости образуется разное количество костных осколков, и они будут иметь различную форму. Но форма дефекта э, в толще кости, она остается единой. Как для высокоскоростного воздействия, так и для низкоскоростного воздействия. Это связано с тем, что процессы э, физические, которые происходят в э, ткани при ее разрушении, они происходят по одним законам. Эти законы, они описаны э, в курсе теоретической механики и на сегодняшний день, то есть они в принципе не обсуждаются. Скажем так, со стороны... Э, э, у, нет, у инженеров они не обсуждаются. Вот. У судебных медиков они могут обсуждаться, но э, внешний вид повреждения, э, условия взаимодействия вот, и зная теоретическую базу, которая преподается тем же инженерам. То есть, это все сопоставимо. Этот материал можно применять в судебной медицине и им пользоваться. Спасибо. У кого есть еще вопросы? Спасибо, Александр.